Всем привет, с вами Демон. В этом видео я покажу, как сделать палатку, печь. Поехали. Личку. Так, далее. Что у нас вот это? Вот это у нас костер. Так, что он может? Давайте вот продемонстрируем. Вот мясо есть. А вот и уголек. Кидаем, пока не загорится. Такой вот костер. Еще кидаем. Вот, загорелся. Костер со временем потушится, но мы дальше идем. Так, что вот это? Это у нас палатка. Что в палатке здесь есть? Здесь есть кровать, верстак, печь и всякое такое. Даже на ступеньках можно сидеть. Вот. А мы двигаемся дальше. Что вот это? Это маленькая палаточка. Вот такая вот маленькая палаточка. Так, далее. Так, что вот это делает? Это убивает вот так. Убивает все вот это вот. Как бы не убивает, убирает все. Вот, убирается.